Ребята, всем привет из Харькова. Вот если помните, я выходил последний раз в прямой эфир, когда у меня машина попала в яму. И вот там вот были дырки в дороге. Вон новая почта. Ну вот смотрите. Решение проблемы. Нарисовались работнички. Уже меряют дорожку. И судя по всему, в скором времени, благодаря хоть каким-то действиям, но не буду говорить чьим, но просто слава Богу, наконец-то, благодаря тому, что я ночь не спал и вызывал всех, кому не лень, вот эти вот ямы в скором времени, судя по всему, будут залатаны. Ну вот смотрите, это та яма, именно в которой я был с побитым колесом. Ну вот все ездят водители, и вот так вот им все устраивает, все хорошо, никто не хочет ничего делать. Ну, на этом буду заканчивать. Много дел в связи с последними событиями, с акцией. Показал вам, что все то, что мы делаем, это работает. Благодаря этому что-то меняется в стране. Хочу попросить каждого из вас, чтобы вы не оставались равнодушными и на все факты каких-то неправильных действий со стороны любых органов государственных, которых вы обеспечиваете работой, из ваших налогов платят им зарплаты. Не оставайтесь равнодушными и всегда реагируйте на весь тот беспредел, который творится вокруг вас. Совместными усилиями мы сможем чего-то поменять в этой стране, начиная от малейшей там какой-то ямы на дороге и заканчивая отношением наших чиновников к нам, к обычным людям. Всем спасибо, ребята, вместе сила, поехал я заниматься работой.